Сегодня 3 июня 2025 года. Пересыпь, Тамань, Азовское море. Вот такая обстановка. Очень комфортно купаться. Температура воды и воздуха сейчас равны. Поэтому и входить приятно, и выходить комфортно. И еще не сгоришь. Приятно на пляже находиться. Очень чисто. Никакой мазуты, нефти, ни запаха. Чистая вода, насколько она бывает в Азовском море. Немного водорослей вчера ветерок с моря надул. Нет ничего на пляже постороннего, неприятного. Очень мало отдыхающих. Пока что. Вот пляжи пустые.